Поступитися місцем під таким гаслом пройшла цієї суботи акція, яку влаштували представники молодих регіонів. Юнаки та дівчата кажуть, що у повсякденній транспортній токочці більшість з нас, що там приховувати, не помічає тих, що поруч стоїть або ж майже висить у повітрі. І більшість, не зважаючи на свій вік, сьогодні не вважають за потрібне поступитися своїм відвойованим місцем на кріслі суспільного транспорту. Такі реальні картини помітили і представники організації Молоді регіони і не просто ...помітили, А вирішили провести акцію. Максим Добровін продовжить тему. У суботу, 18 лютого, прийшла чергова акція молодих активістів міста Куп'янська під назвою Поступися місцем. Листівки з таким змістом були розклеєні на зупинках у центрі міста та в автобусах і маршрутних таксі. У вас були такі ситуації, от ви з сейбенком, да? а вам не вступають місце в автобусі. Б... Що ви думаєте по цьому поводу? Треба вступати і бути внимательним. Пожилым людям, беременным женщинам. Я была беременна, мне никто место не уступал. Далка, толкучка. А как вы считаете, есть ли решение этой проблемы? Ну, думаю, думаю, есть. Если у людей совесть есть, все от людей зависит. Я думаю, что есть как те молодые люди, которые уступают, так и не уступают. Но больше тех, которые хорошие. И все-таки нельзя говорить, что среди молодежи молодежь не понимает этого. Я думаю, что все по ситуации происходит. А иногда молодой человек или молодая девушка, они тоже хуже здоровья, чем у стариков. Поэтому тут однозначно сказать нельзя. Тут нужно по ситуации. Я думаю, что все в порядке. И у молодежи с этим. И я думаю, кто еще не понял, что нужно уступать места, не поймут. И все будет хорошо. Вы знаете, я должен сказать, что в последнее время особенно хорошо. Всегда почти. Всі дати на узлову, їдуть сюди, і сьогодні сюди їхав. Женщина вступила в місто. Прямо приємно. Молоді активісти вийшли на центральні зупинки, де залучали увагу оточуючих пропагандою вічливості та зазивали поступатися місцем у громадському транспорті, літнім людям, інвалідам, майбутнім мамам, мамам з дітьми та дітям. Вот такой вот листовочкой. Это что касается пассажиров. Мы сейчас несколько листовок расклеим в маршрутном такси. То есть школьники проявили инициативу и поддержали все дружно. Обратите внимание, вот я смотрю, среди вас много женщин, уважаемых. Я думаю, вы сталкивались с этой ситуацией, когда им место не уступает молодежь, отворачивается в окно. Это зачастую. Это все зависит от нашего нравственного поддержа. В целом, нашей молодежи. Я думаю, вы со мной согласитесь. Сегодня проводим такую акцию. Представляем вашему вниманию наши листовки. То есть, вот я думаю для молодежи. Если он не уступил место пожилому, ты похож вот на барашика, да? Лидер молодых активистов Светлана Малышева заходила до громадского транспорта и залучала громадян места до вичловости. Это молодежного движения. Мы уже на остановке рассказывали, называется уступи место. Это касается молодых людей, то есть, которые вот зачастую не уступают место беременным, пожилым. Вот мы просто сегодня вышли заявить о себе, что вот проходит такая акция. Я надеюсь, ее поддержат наши уважаемые купенчане. Вот, немножечко так. Поднять, скажем, нашу нравственню щоб не отворачивались. вот і хорошого вам настроєння, удачного дня, Всего самого. Все. На жаль, на сьогоднішній день далеко не всі люди чемні і не завжди поступаються місцем у транспорті особам пільгової категорії, на що і звернули увагу молоді активісти і вирішили допомогти своєму улюбленому місту цією акцією, яка пройшла досить успішно, і маємо надію з користю для громадян. Уважаемые товарищи, у нас сегодня прошла очередная акция, называется она ⁇ Уступи место ⁇ Мы вот вышли с такой листовочкой ⁇ Внимание пассажирам ⁇ Я думаю, можно будет это посмотреть. Ребята, скажите, пожалуйста, у кого какие отзывы по сегодняшней акции? Мне понравилось. Спасибо городскому голове. С помощью его у нас сегодня проходила эта акция. Мне акция понравилась, я призываю пассажиров уступать место женщинам, особенно беременным женщинам. Люди отзывались по-разному, кто говорил «да», «правильно». Водители, конечно, нас не всегда понимали, потому что у них тоже работа, мы их задерживали, но и тем не менее они проявили человеческие отзывчивость и терпение. Да, отзывчивость да. И, терпение и, и поняли нас, и тоже поддержали нашу акцию. Я думаю, что после этой акции люди больше будут внимания уделять беременным женщинам, пожилым людям и инвалидам, что будут уступать место. В автобусах и маршрутках. Молодежь. Присоединяйтесь к нам. Вы видите, есть нормальные ребята, есть активисты. Вылезайте из своих компьютеров, из покера, из контактов и одноклассников. Приходите к нам. Впереди идет весна. У нас будет очень много интересных проектов. У нас есть очень хорошие товарищи, старшие товарищи, которые нам содействуют и помогают в этом. Поэтому мы будем очень рады, если к нам присоединятся новые товарищи, которым не безразлично наша жизнь в целом. Напевно, вы не раз чули такие слова о громадском транспорте. Шановні пасажири, поступіться місцем пасажирам з дітьми, літнім людям та інвалідам. Так давайте ж з сьогоднішнього дня будемо не тільки слухати, але і чути ці слова, дія яких могла б значно покращити життя у нашому місті. Максим Добровін, Володимир Нікуляк, Куп'янське телебачення.